Всем привет! Сейчас хочу показать, как создавать почту в сервисе, почтовом сервисе Яндекс.Почта в Яндекс браузере, те, кто пользуется Яндексом. Вот нажимаем на вот этот значок, он у всех есть, Play Market. Заходим, выбираем там либо голосом, либо текстом пишем Яндекс.Почту. Я буду текстом, потому что сейчас при записи видео голосовой этот не работает. Поиск. Так, Яндекс. Почта. Ну вот у нас вышел Яндекс Почта. Ярлык мы видим. И нажимаем установить. Он место занимает всего 10,5 мегабайт на вашем телефоне будет занимать. Поэтому это немного. И мы сейчас переходим на рабочий стол, чтобы увидеть, как он у нас займет свое место, этот ярлык. А потом уже продолжим. И опа, он появился. Нажимаем на него. Попадаем в почтовый сервис. Нажимаем перейти к почте. Так как у меня ящики уже созданы были, почтовые ящики, то мне надо новую создать. И вот мы попадаем вот в такое окошко. Скорее всего, у тех, у кого не было ни одной почты еще создано в этом сервисе, то вот они будут попадать на такое окошко тоже. Вот в самом низу написано «Заведите Яндекс.Почту». Тут и другие сервисы почтовые представлены, но нам не надо другие, нам только пока Яндекс.Почта. Почта нужна. Почта на Яндексе. Вот. Теперь, у вас не будет выдавать номера, потому что это у меня уже зарегистрированные номера, привязанные к почте. А мы будем с вами создавать новый на новый номер. Так, сейчас мы напишем. И переходим. Сейчас позвонят. Надо посмотреть 4 цифры последних. 0061 с этого звонка. И сброс. Все. И здесь мы пишем дальше. Если вы вдруг не успели посмотреть номер телефона и последние 4 цифры, то там вверху вы увидите, что можно будет запросить смс с кодом подтверждения. И уже смс вам с кодом подтверждения пришлют. Так что не страшно, если вы на звонок не успеете там отреагировать вовремя. Итак, пишем, да, допустим, вот я Евгения. Фамилия у меня. Можно свою фамилию, можно чужую, но неважно. Так, давайте. Я Васенькина. Но здесь я могу взять какой-нибудь свой логин. Какой-нибудь такой. Любой. Да, не обязательно связанный с именем, с фамилией. Можно вообще какое-нибудь любимое слово, любимое там, я не знаю, название чего-то там, да, например. Скажем, вот у меня было такое. Скажем, ласка. Неважно, да, там ласка. Какие-нибудь цифры там, вот раз, два, три. И можно еще какие-нибудь буквы добавить. Так, или можно из этого слова создать.
может быть, не ласка даже, а ласточка, например. Ласточка. Так, здесь занято написано, значит, еще добавляем какие-нибудь цифры. Цифры или знаки. Ну, лучше цифры. Цифры. Ласточка. Скажем, 35. Недоступно. Так, давайте еще что-нибудь подумаем. Раз, два, три. Недоступен чему-то. Нет. Нет, да, ну давайте в начале тогда что-нибудь придумаем. Нет. Что же они не хотят так? Смешные такие темы предлагают. Так, ну что ж, давайте тогда еще что-нибудь выберем такое. Ну, скажем, Joy. Так. Joy. Вот, все, дают. Ласточка Joy. Так, и пароль. Пароль будет у нас, ну, какой-нибудь такой незамысловатый тоже возьмем. Хотя они могут не пропустить. Ну ладно, сейчас проверим. С буквами. Так. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Вот, примерно так. Зарегистрироваться. Порой слабый, говорят. Ну да, могут не пропустить. Ну, давайте мы возьмем какой-нибудь значок. Ну, скажем, решетку. Так, и надо будет, наверное, одну еще букву большую туда добавить. Ну, большую букву, скажем, давайте О. Вот. И поехали. Зарегистрироваться. Все, пропустили. Теперь у нас появился новый ящик. Все. И вот таким образом мы создали свой ящик. Письмо приветственное от команды Яндекс.Почта. Ну, где они могут вам просто предлагать какие-то еще свои услуги, сервисы. Вот. Ну, но в принципе это не важно. Вот они пишут: добро пожаловать в Яндекс.Диск. То есть вы можете еще диск здесь создать, вам предлагают, да. Диск — это место облачное такое, которое не будет занимать у вас на телефоне память, где вы можете сохранять какие-то файлы. Картинки, видео, музыку, ну, неважно, любую там информацию. И вам это будет тоже удобно. Ну, для начала, это если вам надо будет про Яндекс.Диск узнать, это в другом видео. Ну, вот здесь установить диск, видите, да? Нажмете, пройдете и увидите там все. Будет понятно. Все. Теперь я заканчиваю свое видео. Думаю, что было полезно.